в ситуация, вроде бы московский что он вышел и это инфекция предпринимали 15 депутатов, в том числе больше мэр города Куличи, это не было инициатива, это законопроект. Ну, да. и законопроект по инициативе Нестеренко. Скажем так, правильно, правильно если Нет. позволите, это я, это в... В... Как я, бы хотел, я прошу прощения, дополнения дополнение, чтобы была четкость. Когда выносился законопроект, он был сопроводительным письмом, и в сопроводительном письме, я так понимаю, вы уже ознакомились с, ним, да, с этим, с, сопроводительным письмом от нардепа Нестеренко были указаны причины. На сегодняшний день, скажем так, массово сейчас, массово, я так понимаю, его люди выбрасывают информацию о том, что вот, вот и у нас будут перевыборать. Скажите, пожалуйста, есть ли основания и действительно ли, действительно ли вы отказываетесь скажем, вступать, полномочия, но там не написано полномочия, отказываетесь работы? Да. Нет. Я читал это, этот законопроект с пояснительной запиской. Полагаю, что качество подготовленных документов этих, по крайней мере, не выдерживает никакой вот они очень слабые в правовом плане. Второе. Законопроект, который внесен и который предполагает 29 мая 2016 года новые выборы в Новомосковске, новомосковского городского головы, это противоречит действующему законодательству, и там нет законных оснований для проведения. Я уже не говорю о процедурных там вопросах, потому что есть определенные сроки, которые надо выдерживать для того, чтобы что-то сделать. Тем более закон о местном самоуправлении четко прописал только пять э, требований, когда проводятся досрочные выборы мэра города. Поэтому ни под одно из этих требований у Литвиченко не подпадает. Вот, как бы кому не хотелось. Да, они сеют сегодня вот этим э, законопроектом определенные плевела в умы людей, люди взбудоражены, я рассказываю, вы рассказываете, горожане, патриоты рассказывают, правду об этом деле. Я полагаю, что, вернее, ну, я не могу Верховную Раду решать, но я полагаю о том, что э, такого закона принято не будет. По -моему. С другой стороны, я читал донос на меня, написанный начальнику Центрального СБУ, вот, где меня один из нардепов обвиняет в том, что я сепаратист по той причине, что я родился в Казахстане. Поэтому, если мы так будем и дальше идти, то мы далеко зайдем. Сегодня место рождения может являться основанием для брека, а потом и дальнейшего уголовного преследования. Завтра наличие какой-то графы или статьи в паспорте, понимаете? Но это просто... Это все мракобесие. Это уходит туда, в средние века. Просто. Поэтому я полагаю, что у нас здравомыслящие горожане новомосковские, они исповедуют право и закон. Вот. И в Верховной Раде большинство депутатов тоже, полагаю, исповедуют Конституцию, право и закон. Поэтому будет принято взвешенное, правильное решение в интересах Украины и украинского народа, частью которого является народ Новомосковский. Выборы сегодня сколько? Вот, я не знаю, ну для Новомосковского, но ну, наверное, 1700-800 гривен даже для того, чтобы провести выборы на Московском. Где а миллион взять? Хорошо, сегодня день не свободный. Даже я больше? Я думаю, не меньше полтора миллиона. Ну, я, может быть, кто-то с кармана достанет для того. А закон это запрещает. Закон запрещает, не допускать мэра пропустить, не запускать. вот если вы когда-то разговор без мой ключей, президент, судя на а как вы как они делают, я по себе делал на Дмитровской. И обязанности. И это произошло уже приплеченный между нами депутатами, правящим властью. Как мы Я тоже скажу свою точку зрения. Вот для того, чтобы государство развивалось, ему нужно работать за для того, чтобы законы работали, они должны быть взвешенными, а, как говорят на украинском, вываженными в закон законов не должно быть у таких дырок, которые есть в законодательстве применительно к нашему. Ну, тысячи проголосовали, а сотни не хотят. Ну что, ну не нравлюсь я кому-то. Ну, мне тоже, может быть, кто-то из этих депутатов не нравится. Ну, я же об этом не говорю. Они попытались это доказать по-своему, через суд получили бублик, Дырку от бублика, да? Поэтому думаю, что для того, чтобы в нашем государстве законы работали, нам надо отлучить. Для этого опять-таки закон это э -э богатые люди, миллионеры, миллиардеры и олигархи не могут быть депутатами на мой взгляд. Они не да. должны. Потому что богатый человек, у него совсем другое измерение жизни. Вот почему э -э, Византия пала, Римская империя, просуществовала с 4 по 15 век. Тысячи лет жила Византия. Византии. Но она ж погибла не от того, что варвары напали на нее, да? Хотя не, многие так говорят, варвары там пришли. Какие варвары? Она изнутри прогнила и пропала, потому что те, кто элита так называемая была в Византии, в Римской империи, она прогнила. В ней были те же олигархи, которые сегодня в Украине. Вам это ничего не напоминает?